Привет, друзья! Вышел мой курс звукоизвлечения, третья часть резонаторы тембр. Это самый большой из всех моих курсов, в 5 раз больше, 99 упражнений. Этот курс дает вам понимание, что такое резонаторы, как они работают, как и куда направляется звук, и самое главное, зачем, какой при этом вы получаете голос, то есть вы формируете ваш тембр. Я назвала этот курс еще и дизайном вокала, потому что это так и есть. Вы делаете ваш голос текстурным, вы формируете его звучание и делаете его разнообразным и интересным в одной даже фразе. Именно это и создает красивый тембр. Знакомьтесь с моим курсом, вся информация есть в соцсетях.